И всем привет, дорогие зрители, с вами я, Кирилл, и сегодня я покажу отличный сайт для заработка. Мы заходим в Chrome, вот, это сам сайт richburst.me, не richburst.com, а richburst.me. Мы заходим, вот, я уже зарегистрировался в профиле, вот. Мне дают 1000 серебра для покупок. То есть мы заходим в купить птиц. И вот у нас есть зеленая птица. 100 яиц в час. Стоимость 1000 серебра. Можно купить также за 5000 серебра, но это дорого. Мы покупаем зеленую. И все, нам зачислено. Вот, вы успешно купили птицу. Теперь заходим на склад яиц. И вот, все, у нас ваша птица 0 яиц. И дальше, тут есть продажи яиц, то есть это те яйца, которые вы заработали в складу яиц. Вот так вот нажимаете продать их, все, и все. Также есть ежедневный бонус. Вот, от 100 до 150 серебра. Вот, мы нажимаем получить бонус, все. Мы выиграли 126 серебра, неплохо. Это без обмана. Дальше ваша птица тут есть. Я уже сделал отчет. Тут еще есть вот это вот, Люмпетройд, и пополнить 1000 рублей, чтобы получить вот это вот все. И записать видео и опубликовать на YouTube. И, конечно, записать видео о нашем проекте, то есть о этом проекте. И вот, я сейчас его снимаю. Короче, тут очень хорошо можно работать. У меня тоже отчет на проверке уже. Тут мне дадут за это 1000 серебра и 1 штуку. Все. Всем до свидания и пока.